Дня, і ми готові проважати вместе з вами та активний і позитивний день Сані Лавіка. Да, стартап шоу да, продовжає да. і далі у нас. Який хендмейд має шанс на успіх? Про це будемо спілкуватися з нашою гостю. До речі, вона вже у студії. Тож будемо зустрічати бурхливими опусками Наталю! <клухи> Наталія Пустова, засновниця проекту Ля Наталі, що перекладається як Ляльки Наталі. Це авторські текстильні іграшки, виготовлені вручну кожна в єдиному екземплярі. Проекту тільки рік. А творіння нашої гості, окрім України, вже купують у США, Канаді та Беларуси. Наталья, привет. Я знаю, наконец... что ты за выбор, я могу тебе перебил. Наконец, просто кто-то к нам с куколками пришел, понимаешь? А то все время какие-то компьютеры, сегодня. техника. Вот мне интересно, с кем посидеть, пообщаться. Я, на косметика, то как раз лялечка. До речи, ты же стала лялькаркой не просто так, а ты шла до этого, мабуть. Я знаю, что у тебя есть освита режиссера. Також ты работаешь в медиа у топ-менеджменте. А как досталось ось такого уровня, когда еще и успеваешь заниматься ляльками? Ну, в принципе, это Началось совершенно случайно. Я не шла к этому. Я даже не знала, что кукол нужно делать. Еще а -а -а. прошлой зимой, если бы мне кто-то сказал, что я буду их делать, я бы сказала, да вы что, о чем вы? Это невозможно. Потом потихоньку, потихоньку, причем год назад у меня даже не было швейной машинки. Я все это делала вручную. Да ладно? Да. Потом родители подарили. В общем, и как бы Наташа начала учиться. И после этого потихоньку, потихоньку я никогда не училась рисовать. Я никогда не училась лепить. Я единственное, что лепила, это, знаете, маленькие пульки, которыми стреляют в школе через пас. <свят> а, а, все, что у меня хватало. Далее, вот ну, как бы, все для меня это было ново. Представляй своих подружек. Я же не терплю, не могу. Просто такая это, компания. Это малышка Аленушка. Это текстильная кукла полностью. Здравствуйте, Аленушка. <свят> <свят> а это девушка Оксана. Она родилась буквально вот накануне нашей съемки. Вчера в 11 вечера я только закончила. Слушай, а как называется вот эта спецтехника, которой ты владеешь? Это вот называется э, скульптурный текстиль. Mm -hmm. Эта кукла сделана полностью из ткани. Она ага. есть выкройка, мы ее набиваем, потом утягиваем какие-то вот части лица, вот для того, чтобы получился носик, глаз, керотик, да, чтобы форма была. Ага. А после этого она, на нее сверху натягивается специальный кукольный трикотаж. Вот в этой куколке под низом есть еще нижнее белье и чулки. А, то при, то она тебя переодевалась два. Для дорослых. У меня двое деток, mm -hmm. а, и а, им интересно только вот получилось, они увидели все хорошо, они такое ощущение, что они уже наигрались, mm -hmm. на этом они останавливаются. Mm -hmm. Единственное, что они любят это маленьких куколок таких вот я делаю ангелочков, и они вот их любят, они их таскают. Малышка младшая дочь, mm -hmm. которая 4 года, она с ней спит. За сколько ты рождаешь куклу около месяца? Ну где-то так. Что является самым сложным для тебя вот в этот процесс? В этом я тебе скажу, что самое сложное для меня это всегда была обувь. Это самый нелюбимый процесс, который вот да? происходит в куклах. Второй этап это лицо, потому что он занимает больше всего времени. А, Где-то не так потянул, чуть нитку сильнее, криво, некрасиво, переделывается. Оксана Дево, засновница компании Дево Хом. Це виробник домашнього текстилю з натуральної сировини, а саме з конопляного волокна, яке родом із Полтавської області. Привет, привет. Оксаночка, зараз просто я себе обіймаю, беру себе уїжачі рукавиці. Вибачте за цю тавтологію. Але ж таки, а, якщо одягти на себе такий одяг, то він призводить до наркотичного ефекту. Ну, это самый распространенный вопрос, который нам задают до всех ярмарках. Приходят и говорят, а если скурить носок, там, такой. Ну, слишком дешевое было бы удовольствие. Их не курят, нет, это промышленная конопля. Не моносолоджуется просто, так? А чему самый этот материал? Почему, да? Ведь есть же так много всего. И пшеницы там всякие, и в Украине, и крапива, и у нас. Хлопок, хлопок, хлопок. Да, хлопок, хлопок, хлопок. бауна. бавовна, бауна. Мы против хлопка немножко выступаем, потому что ага. он уже засорен таким количеством а, пестицидов, гербицидов э, на, та, на этапе выращивания, потом на этапе обработки и так далее. И вот только органически он считается чистым, смотря как его обрабатывать, и доверяете ли вы этому производителю, mm -hmm. и все у нас идет из Китая, и в принципе э, тот хлопок, который э, в основном мы им заселены, он э, как бы считается mm -hmm. не совсем. А э, ты запоминаешь, что все это как раз полноценная экологичная деятельность. Да. Почему конопля? Потому что это исконно украинская. Мы на нем, как бы наши бабушки, дедушки из этого шили одежду. И потому что оно выращивается без пестицидов, гербицидов. Mm -hmm. а это, это растение ничто не ест раньше бабушки обсаживала его знаете, Хлёво. так по периметру, чтобы э, вредители не летели к капусте и к бурякам, да. и к морковке, и не ели э, овощи. Оно, вот я по пятынам пока шла к вам в студию, чуть-чуть сорвала, это чистое растение, оно выращивается без ничего, угу. ничем не обрабатывается в процессе дальнейшего обработки, угу. и вот, соответственно, мы делаем из него постель. Э, постельное белье, пледы, скатерти, что еще изготавливает твоя фирма? Одежду мы начали шить, одежду очень-очень угу. просят, я стараюсь Сейчас шить, потому что это мода, это нужно гнаться да, нужно коллекции выпускать. Мы шьем что-то такое простое для каких-то таких вот людей, которые помешаны на своем здоровье. Вот мы делаем это все из наших материалов. Дальше вот эти прекрасные цветные такие кислотные психозные ткани, которые все любят, мы это закупаем за границей. Это из Голландии, это из Германии и так далее. Тось у нас в Україні не призводять, ще текстиль, цвітної, красивий. Дійсно, ми зараз відкрили всі таємниці, де во і далі будемо відкривати наступні супер таємниці. Вирішує долю молодих, але дуже перспективних стартаперів. Вони чекають на твій визначальний голос на ідеї Три найкращі проекти отримують стартовий капітал від нескафе одному. Оксана, спасибо тебе большое спасибо за то, что огромное. ты у нас была. Мы вдохновились тобой. И также сейчас спешим через час ровно встречаться со зрителями. <свес> Будьте с нами, мы ждем <свес> вас через час.